Антона, а скажіть наступне? Ось ви сказали про те, що є рекрутинг про те, так. що ось ви певно, бачили відео, коли представники ТЦК та СП мобілізують людей проти їхньої волі? Певно, бачили, як їх заштовхують ось в бусики. Це трішки так підіймає. Ну, знаєте, не зовсім позитивні емоції в українського суспільства. У вас є безпосередньо ваші зараз побратима, наприклад, яких мобілізували ось в такому випадку, таким чином? У мене є знайомі, але не служать в моїй бригаді. із за того, і за чого люди не хочуть іти? Ну от ми розберемо цей питання, із за того, що гуляють в обществі, що вот вот, тут одразу все тебе на м'ясо. Ні, цього немає. Він приїхав, він в этом переконався. он в этом убедился, что ты пройдешь учебку, что к тебе отнесутся. Да, тут тяж, да, будет тяжело, да, там будет тяжело, это не по улице гулять, это не смену отработал, приехал домой, накормленный, одетый, обутый, сытый, или там еще, там, допустим, бизнесом каким-то Это 24 на 7. Но то, как люди представляют себе, это немного, как бы, это вина, как бы, нашего, как бы, я думаю, ТЦК, наверное, скорее всего. Я не, не хочу, как бы, каких-то там определенных людей винить. Я как систему вот как бы из в как бы этой всей системе, я думаю, не проработано вот престиж этого всего, престиж нашего как бы нашей профессии, не проработанный. То есть понимаете, люди бегут. То есть один один посмотрел, это еще как бы так у нас идет как бы так волно это все. Вот одного увидели, вот от того посадили, там и всех все этого боятся, понимаете? А ну, ну на самом ділі єсті добровольці приходять. Много добровольців приходять один Понимаете? із факторів, який є мотивуючим для чоловічої населення, і для жіночої певно, також да. це фінансова складова. Чи виплачуються вчасно заробітні плати, і чи вони піднялися? Бо ось сьогодні спілкувалася зі своєю а, знайомою, і у неї чоловік служить а, також, але він в тиловому місті. І а, коли вона мені сказала, що її чоловік отримує 20 тисяч гривень заробітної плати, ну а, я так знаєте, відверто скажу, трішки здивувалася, бо чомусь в мене а, ну, були очікування, що військові зараз отримують трохи більше, значно більше. Так, смотрите, все зависит от того, наша зарплата состоит не только от того, ну как бы, все, все, все зависит от того, какие боевые задачи он выполняет. То есть, если он находится даже в тылу, но он выполняет задачи в плане э, сбытия, например, шахидов, то есть он э, находится в этой группе, которая, ну, которая сбивает эти шахиды, он обязательно будет додатковую премию в 30 тысяч иметь. Если он находится, на, ну, например, я, да, на беспосредней линии зіткнення с ворогом, безпосередній линии ЗИД, да то он отримує ну, 100 тысяч. Э, то есть тут, тут такого, как бы, я такого, ну вот, слышал, слышал одно, вот такое, как бы те, у кого поприходили вот все добровольцы, все мобилизованные контрактники, все получают. Единственные, кто не получают, это, у меня есть пример тоже, я, чтобы не был голослоен, я не хочу называть там человека, но это бывшие заключенные, которых берут, да, и долго-долго очень им оформляют документы. Не знаю, это может специально затягу, я не знаю, в каком плане это все происходит, но их не оформляют. То есть их уже как бы, им уже, их уже якобы обучили, это все, кстати, это все, по-моему, в 36-й морской пехоте происходит, если я не ошибаюсь, их не оформляют.